Chevrolet Cobalt 2014 год. Пробег 200 тысяч. Опа. Днище находится в отличном состоянии. Балка потрепана, конечно. Зато глушитель чистый. Амортизаторы оригинальные, родные, не потекли. Пробег 200 тысяч. Здесь тоже все родное. Проблем никаких нет. После покупки были сомнения по поводу этой гофры. На 2000 километрах говорили, что она сгорит. Вот она родная стоит, ничего с ней не случилось. До сих пор ничего не сечет. Хотя состояние такое на внешний вид не очень, проблем с ней нету. Угу. Приехал на замену ступичного подшипника. Амортизатор родные, ничего не текло. Рычаги тоже родные. Сайлентблок уже на подходе видно. Единственное, что здесь менял, вот эту вот косточку. Косточки каждые полгода меняю. Барабаны оригинальные, родные. Тормозные диски тоже родные, уже под замену все. 200 тысяч отходили. Никакой коррозии нету. Даже гайки проржавели. А коррозии на машине нету. Одно пятнышко появилось. И второе. И все.